On the morning of September 8, 1380, at Kulikovo, the Moscow-led Rus army defeated the Mongols for the first time. One of the key battles of the medieval age, it was a transformative event in the rise of Moscow as the future capital of Russia. For the first time, rival principalities had joined Moscow to fight a common enemy. Now, many Rus principalities began to see themselves as one. Future leaders of Moscow would draw on the memory of this battle to claim their supreme political position in Russia. Moscow's Grand Prince, Dmitry Ivanovich, had led the Rus principalities to victory over the Mongols, reinforcing his dominance. But for the Mongols' leadership, the defeat at the Battle of Kulikovo was disastrous. The ruler of their Golden Horde was overthrown by a descendant of Genghis Khan. His name was Toktamish. And Toktamish was not going to let the treacherous Moscow-led Rus get away with rebellion. 2 years after their defeat at Kulikovo, Toktamish's Golden Horde set out to attack Moscow. The city had not felt the wrath of the Mongols for more than a century. That was about to change. Dmitri Altın Ordu'yu kızdırmıştı. İntikam için susamış olan Toktamış Han başkentine indi. Moskova başkaldırısının bedelini ödeyecek. Racing to brace the gates of Moscow, Prince Dmitry and his army of Rus allies rushed into the fortified heart of the city. This would be the greatest test of Moscow's mighty stone walls. But could the capital hold out against the furious legion of the Golden Horde? The Muscovites had already faced many Mongol attacks on their city and knew the horde would arrive in vast numbers. The race to fortify Moscow began. Nasıl yapacağız? Şimdi bize ne lazım? Odun. Радуйся! Начну трудиться. Готов трудиться есть. Уразумею. Слушайте. Сделаю. Я здесь. Готова идти. Рад есть. Делай. Начну трудиться. Early in his reign,
Dmitri had purchased land surrounding Moscow. These vassal settlements provided Dmitri with taxes paid in gold, but could also supply reinforcements. If Dmitri chose to request reinforcements, he would lose the revenue from that settlement. Hmm. Şimdi bana... Başka... As Dmitri urgently prepared the city's defenses, fleeing villagers from nearby towns flooded into Moscow, desperately seeking refuge from the rapidly approaching Mongol army. The Mongols had long used the tactic of allowing survivors to escape from one sacked town and flee to the next. Word of their brutal raids would spread, striking terror into the heart of their enemy. Чего делаете на... Приуготовляйтесь все! Добывайте добро! Bunlar geliyor da. Сделал. Nereye geliyor bunlar? Работа ждет. Слушайте. Построено будет. Вот так трудитесь и есть. Ну, готов, все я не делать. The refugees from the settlements surrounding Moscow had all arrived at the city. They would wait out the Mongol assault behind Moscow's stone walls. Воины, и дело сделать, воины. Надо бы идти. Идите. Ожидайте наказа, лучницы. Воины, на брешь поскору. Слушайте все. Идем. Надо бы найти нам. Люди, приуготовляйтесь и наказы слушайте. Наказ слушайте надо бы. Hearing the thunderous beat of the Mongol war drums on the horizon, Dmitri rallied his men to hold their ground. If the stone walls were breached, the city would fall. Ожидайте наказа, лучницы. Стрелять. Наказом следую. Храбрейшие копейщицы, поспешайте! Копья несут тяжелы. Покажите цель. Копейщик готов. Держите, копейщицы! Наступайте! Бой не наказа ожидает. Мучите надо, бой! Слушайте все! Построюсь.
The Mongol torches made short work of Moscow's wooden palisades. And now, the old stone walls were all that stood between Dmitri and defeat. Лучницы, приготовляйте. Ой, не набрать, сокрушите их, я канада. У нас впереди путь многотруден я. Трудитесь, она. Слушайте все. Начинаю строить и сейчас. Дайте мне работу. Слушайте все. Хочу наказ, слушайте. Идите, лучницы, поскорку. Наказ слушайте надо. Начинаю строить и сейчас. Слушайте. Трудитесь надобно. Слушайте все. Посеем. Я построю все. Копейщик, обеими ногами ровно. Копейщиц суть. Приуготовляйтесь. Приуготовляйтесь, копейщицы. Держите копья ровно. Наказ слушайте, как прикажете. Начинаю строить здесь. Наказывайте. Я построюсь. Построено есть. Радость вели. Построено. Копейщицы, приуготовляйтесь к брани. Приуготовляйтесь, копейщицы. Строит. Наказывайте. Сделано. Потруди все из них. Иди, трудница. Слушайте все. Построено есть. Радость велия есть. Построено. Построено есть. Радость велия есть. Построено добро есть. Стоять! Какой наказ? Успешаю на брешь. Держите! Поспешайте! Копии несут тяжелые! Яко прикажете! Да,
Покажите их, яко надобно есть. Храбрейше, копейщица, свавинуй! Ой, не на брань готови суть! Храбрейше, копейщица, суть! Приуготовляйтесь! Приуготовляйтесь, копейщицы! Ватницы, на коней садитесь! Ватницы, смелее готови суть! Всем бойни, наступаем! Следую наказам приста! Копейщицы, приуготовляйтесь к брани! Приуготовляйтесь, копейщицы! Ладницы готовы, суть! Живу службы ради! Куда направляться? Лучницы, приготовляйте! Тревожно есть! Приступайте! Стреляют в меня, вороги! Что велите? Что велите? Дайте мне работу. Наказ слушайте надо. Что? Держите копья! Исполнено будет. Наказ слушайте надо. Ожидайте наказа. Всем приготовь. Храбрейше, копейки. Обеими ногами, ровно. Приуготовляйтесь к брани! Построены крепкие! Ожидайте наказа! Сейчас! Идите, лучницы! Наказ слушайте! Войн, идем! Ожидайте наказа, лучницы! Приуготовляйтесь к этой... Ожидайте наказа! Ожидайте наказа, лучницы! Наказ слушайте! Лучницы! Наказ исполняем. Лучницы! Лучницы! Ожидайте наказа, лучницы! Ожидайте... Наказ слушайте! A new threat arrived at Moscow's gates. The Mongols rolled in their mightiest siege engines. Люди, приготовившись! За лучницы. Люди, трудитесь и приуготовляйтесь. Наказ исполнен не буду. Наказ слушайте. Ожидаю. Наказ исполняю. With the heartbeat of Mongol war drums closing in, the Rus knew the horde would not relent. Лучницы, тревожно есть, приступайте. Повинуюсь наказом вашим. Лучницы, идите, лучницы. Цель исправно надобно, бейте. Ой, не на брань, готови суд. Ой, не готов. Ожидайте наказа, лучницы. Идите, лучницы, поскорую.
Наказом следую! Ожидайте наказа, лучницы! Храбрейший, копейщица суд! Наказ, слушайте! Ожидайте наказа, лучницы! Наказ слушайте! Какой наказ есть? Наказ сейчас! На брешь по спору! Лучницы, приготовляйтесь! Повинуйся, отправляюсь, куда велено есть! Стреляют в меня! Готовы? Ожидайте наказа, лучник! Наказ слушайте надобно! Какой наказ есть? Уничтожайте противника! Отнеси наказа! Отнеси, откажитесь от милости! Укажите цель, ожидайте! Тревожно, если приступайте! Не удержуся! Приготовляйтесь, поведу! Поднят уже влази, напряжь! Готов, если служите! Ожидайте, тревожные! Приступайте! И латницы готовы, суд! Идите набрать, латницы! Какой наказ есть? Орудия осадная ждут заказы! Орудия набрать готово! Все готово, суд! Сделано будет! Трудницы надо внесуть. Я повинуйся. Орудия. Начать огонь. Держите кофе. Примите срач веселый. Ожидайте, лучницы. Орудия на орудия. Начать огонь надобно. Двигайте орудия. Лучьяка прикажет, Банмил. Наказом следует. Вся готова, суть. Орудия! Набрай! Лучницы, приготовляйтесь! Тревожно есть! Приступайте! Орудия осадная ждут до дня! Ясно есть! Вся готова! Наказ слушайте! Ожидайте наказа, лучницы! Ожидайте наказа, лучницы! Орудит! Я строков наказ есть! Повинуемся на... Ожидайте наказа, лучницы! Лучницы! Ожидайте наказа, кого застрелите! Орудие! Бои не идут! Исполняем наказы! Стреломет готов есть!
Копейщицы! Лучницы, приготовляйтесь! Яко приказ... Возницы наказа ожидают. Строй, держите латницы! Наказ слушайте! Повинуйся с честью! Ожидайте на ванну! Ожидайте наказа, лучницы! Латницы, служите ратьясы! Наказ слушайте! Наказом следуем! The Muscovites bravely held their capital in the face of an overwhelming Mongol onslaught. But now an even larger army had arrived on Moscow's doorstep. Running out of time, Dmitry ordered his army to hold back the Mongols long enough for Moscow's citizens to escape. Слушайте все! Все я построю скоро! Слушайте все! Все я построю скоро! Трудитесь, надо. Латницы! Не удержусь! Построено добро есть! Стоять и много... Ватницы смелее, готови суть! Ватницы! Наступайте! Ожидайте! Войницы! Напряжь поскору! Все латницы готови суть! Вину скачу на пресс. Орудие набрать готово. Трудитесь, надо. Готов, если служите. Все готово, суд. Ко всей латнице, ко всей час. Укажите, где тебе трудницы надо внесуть? Латницы наказа ожидают! Наступайте, латницы смели! Латницы, откажитесь от милости! Исполнено будет! Ожидайте наказа, лучницы! Латницы, орудие ясное! Орудие! Огонь есть! Латницы, лучницы, идите, лучницы, по спору! Орудие, орудие осадное! Ожидайте наказа, лучницы! Dmitry and his men held the city, giving some of Moscow's citizens time to flee. But despite their steadfast defense, the Rus could hold out no longer, and the capital succumbed to the vast numbers of the horde. Toptamish Khan sacked the city, plundering its riches and slaughtering any Muscovites that remained. Prince Dmitry had no choice but to take flight, abandoning his home. Rus' independence would have to wait. Moskova'nın yıkıcı bir şekilde yağmalanmasından sonra Prens Dmitri bir kez daha Han'a boyun eğmek zorunda kaldı. Bağımsızlık mücadelesi gelecekteki prenslere kalacaktı.